Всем привет! Мы на канале Покемон Топ. И сегодня мы разберем тир-лист стартовиков покемонов всех поколений. Если что, они будут идти не по порядку. Первое место, точнее, первый покемон. Это Blastoise. Тут есть несколько категорий. Топ, лучшее, хорошо, хорошо, нормально, не очень, плохо и ужасно. Вот Blastoise я отнесу как бы нормально. Дизайн слишком немного набирает. Черезарда можно поставить и в топ, и в хорошо, но я поставлю в хорошо, так как не сильно он мне залетает. Серпериор. Ну, не скажи, что прям нормально, хорошо. Грининзя безоговорочно топ, потому что, ну как без Грининзи? Грининзю я использовал много раз в прохождении. Грининзя вообще имба, и мне он сильно нравится. Тем более он может как бы мега эволюционировать без мега камня. Интеллион. Многим он не нравится из-за того, что он сильно похож на человека. Мне нравится нормально. Но по мне первая его стадия Собол была получше, мягко говоря. Синдерейс тоже покемон стартовик из 8-го поколения, скажем, прям топ, я его использую в команде. Фералигатор, я с ним игру прошел, топ, просто топ. Блейзикин, все любят Блейзикина, я тоже его люблю хорошо. Эмбор, ну как по мне, Эмбор нормально. А вот Сиптайла все любят. Ну, я тоже люблю, но не скажу, что прям сильно. Нормально. Свамперт. Тут трудно сказать. Много его любят из-за его первой формы. Но сам Свамперт мне нравится не сильно. Не скажи, что прям плохо, но не очень. Что не скажи про Чеснот. А вот Чеснот прям плохо. Чеспин и Квилладин вроде как два нормальных покчика. А Чеснот, не знаю, он как бы уже и не кажется таким травяным. Тайфложин хорошо. Я бы даже сказал шикарно. Опять Септайл. Нет, его не трогай. Его убираем. Рилабум. Вот скажете вы, а куда мне поставить Рилабума? Рилабум у нас будет... Да пусть будет в нормально, что ему? Нормально. Рилабум нормальный. Чел. Так, Инсинеруар. Вот честно даже не знаю, куда его поставить, пока пусть сидит здесь, так как Инсинеруар, вот Литин мне нравится, он прикольный. Такой тигр, Торок от его эволюция, тоже нормально. Но вот Инсинеруар, не знаю, не очень, плохо как-то. Извините за столь ужасный звук, просто бабушка кашляет. Так, Самурот, вот Самурота я люблю. Хорошо, шикарно. Дельфокс. Дельфокса все хейтят. Не знаю. Как по мне, он сильно на человека похож. Вот его преэволюция Феникин вот прям очень хорошая. Не знаю, поставим в нормально. Что нам? Тайфложен, еще один. Как бы пусть будет там же, где его брат Тайфложен. Ой, это Септайл. Так, дальше. Примарина. Многие ставят ее сюда. Вообще, сюда все ставят ее. Но, ну, мне как бы, не знаю, не очень покемон. Дисиджуай вот на этот раз достоин местечко повыше. Дисиджуай топ. Мяускарада. Эволюция Спригатита. Тоже сильно на человека похож. Всех этих я нет. Нормальный. Скеллигирш получился, не скажи, что сильно. Нормально. А вот Кваквавал мне не сильно зашел. Ну, скажем, больше не очень. Меганиум у нас из 2-го поколения. И не скажи, что плохо, пусть будет еще нормально. Инфернейп. Все его любят, все его обожают, а я не сильно. Тартера нормально. Хотя даже говорю хорошо. Эмполеон. Вот Эмполеон достоин места получше. Топ.
Винозавр. Бульбазавра люблю, Винозавр тоже топ. Так вот. Получился у нас такой тир-лист. Кто не согласен с моим мнением, всяко же. На вкус и цвет товарищей нет, как говорится. Вот такой вот мой тир-лист. Кто не согласен, пишите в комменты. Топовые. Грининзя, само собой, Синдерейс, Фералигатор, Дисиджуай, Мяускарада, Эмполеон и Винозавр. Вот это прям топовые. Хороший. Черезард Серпериор, Блейзикин, Тайфложен, Самурод, Тортера. Ой, Релабун, ты куда пошел? Нормальные. Бластой, Синтелион, Эмбор, Дельфокс, Септайл, Скеллидиорж, Меганиум и Рилабум. Нормальные. Не очень. Свамперт, Примарина, Кваковал, Инфернейп. Прям плохо. Чеснот, Инсинерор. Ужасно, никого. Тоже никого. Всем пока. С вами был Покемон Топ.